Всем привет! Сегодня 4-й день моей работы. Смотрим, что сделано. Так, здесь, значит, в 3 рядах. В 3 рядах я вам сейчас покажу. Сделал наскос, вот видно, шамотный кирпич. И один ряд сверху красного. То есть вот он идет полностью внутри. Ну а тут вот так вот наскос сделанный внизу, чтобы дым выходил сюда. Приболел немного, в нос говорю. Вот с задней стороны. Ну, тут, в принципе, вот видно. Шамотный закончился. Сейчас будем в следующих видео уже делать колпак для печи сверху. Осталось у нас 11 или 12 рядов. Вот. Так, по дверце. Дверца, кстати, панорама фирмы Этна. Стекло пока сняли, чтобы не разбить его. Ну вот. Полочка. Также декоративная. Сегодня делал. Ну, еще с этой стороны. Вот. Ну, в принципе, все на сегодня. Всем пока.